Здравствуйте. Мне это сколько помощь? Мне что-то плохо с анальным отверстием. Можно кого-то прислать? Ладно, хорошо. Сколько будет? Ну ладно, хорошо. Я жду вас. Скорая помощь всегда рядом. Кто жалуется на попу, я всегда готов помочь. Рассказывайте, что вас это беспокоит. Выходит плохо. Кто выходит? Анализы. Анализы плохие выходят? Нет. Выходит полностью, оттуда выходит плохо все. Оттуда плохо выходит? Анализы плохо, да, выходят? Задержка выходит. А, вы месячные? Нет, я как бы хочу, блядь, но не могу. И это, блядь, задерживается. Странный пациент. Хочет и не может. Это как? Да это вот как так бывает. Хочется и А не... вы сегодня пробовали? Пробовал, пытался. Давайте при пытался, мне пытался. попробуйте. При мне вот сейчас пойдемте попробуем. Ну пойдемте попробуем. Хочу посмотреть, как это все происходит у вас. Пойдемте. Да. А вы уже это? Я того, да. Что, выходит? Не выходит? Нихуя не выходит. Ладно, все, пойдемте, хватит. И все. Она не Пойдемте. может дальше и обратно уйти, блядь. И все. Я все понял, Все, ложитесь. Я все понял, ложитесь. Я все понял. Я не могу. Больше мне этого не надо показывать. Я не могу ложиться, блядь. На спину. Мне херово там на спину. Если я лягу на спину, Все, блядь. диагноз мой, вам нужна кобыла. Кобыла? Да. А кобыла для чего? Это мой диагноз. А кобыла для чего? Диагноз, потому что вы какать не умеете правильно. А кобыла для того, чтобы научила. И в чем это прикол? Научила? Как она научилась? Тут, понимаете, блядь, человек, прикола никого нету. Какать должен каждый человек. Если нету закона. В любом случае, Это даже закон. кобыла и так какает. Как И Ксения Собчак и тоже какает. Я какой? А Все закон какают. бывает у всяких. И кобыла закон бывает. Итак, к нам сегодня в гости на голубой костерок заглянул сам проктолог Денис Поколенов. И проктолог Денис Поколенов пришел со своим пациентом. Денис Поколенов. Денис Поколенов. А что, не делал, что ли? Денис Поколенов, проктолог. Вы почему с пациентом ходите на голубой костерок? Мы это любим друг друга и хотим. Так, это мы опустим. Подскажите, пожалуйста, Денис Поколенов, вы выбрали... Да, фамилия ваша... Я Поколенов. Поколенов, неправда. Поколенов. Да, вы выбрали вашу профессию, да, проктолога. Подскажите, пожалуйста, что с вами в детстве случилось? Я когда был маленький, попал в яму. Так. Потом меня искали и нашли. И вы теперь с пациентом ходите. С пациентом ходите, да? Хорошо. Скажите, пожалуйста, а нравится ли вам работа? Нравится вам ваша работа? Да, очень. Серьезно? Да. Что вы всегда с собой берете с собой пациента вашего Без него. на новогоднее мероприятие, да? В новогоднем мероприятии, То есть, если- без него никуда. Если вдруг приспичило, вот если вдруг Да, приспичило, да, пациент рядом, Да. Он может, понимаете, вот приспичило клиенту, могу, он да, покакал, а другой, клиент уже Ну, какать не понятно. хочет. Хорошо. Вот скажите, в вашей работе что больше всего вам нравится? Очень много чего. Чего это? Это именно вот это.
Чего? Например. Когда я не выхожу на работу. Да. Потому То есть- что вот это А очень- пациента очень- с собой очень мне входит. недовольно. Товарищ проктолог Да, Денис Поколенов. Да. Пациент с собой Мы, таскаете. понимаете, любим нашу работу с моим пациентом. М, Вот мы поэтому и не ходим туда. На работу. Так-то, да. То есть, но вы выбрали эту профессию, мы знаем, что вы Мы гордитесь. выбрали, когда эту профессию. Гордитесь, грамоты висят у вас в У кабинете. меня есть грамота за самую длинную руку. Мгм. Покажите руку вашу. Вот. Вот вы можете, ребята, Я наблюдать, ее засовывал. Вы можете засовывал. наблюдать А там, руку, короче, когда вот это в которой надо же человек вот это вот всё, работает. короче, блядь, шевелить. Вот она. Там же шевелить надо, Вот. блядь, чтобы, блядь, Да. Вот пациент, вот рука. Простату надо шевелить. Вот Мы пациент, шевелим, вот да. рука. И поэтому мы друзья. Вот, после этого, да? То есть, Это, как говорится, блядь, да, то есть, друг не оставит в беде. понятно. Да. Да. Вот так вот врачи дружат со своими пациентами. Пациент, проктолог. Пациент и проктолог.